Меня зовут Самуэль Антунес, и вот уже более 30 лет моя жизнь имеет одну цель – провозглашать любовь Божью. Я путешествовал по деревням, городам и даже другим странам, принося надежду, молясь с незнакомцами и пытаясь жить так, как учил нас Иисус. Но не все проповеди и молитвы могли подготовить меня к тому, что произошло холодной октябрьской ночью 2019 года. Я только что закончил памятную службу в маленькой сельской церкви, примерно в 20 минутах от города, где я живу. Прихожане пели от всего сердца, молились со слезами на глазах, и я уехал с радостным духом, как будто я совершил нечто большее, чем я сам. Я сел в машину, думая о послании, которое я проповедовал. «Любите друг друга, как я возлюбил вас». Я и не подозревал, что на этой одинокой дороге моя вера будет испытана как никогда прежде. На полпути все изменилось. По радио играл старый гимн, который я слушал с мамой, когда был мальчиком. Я улыбнулся, поехал по пустой дороге и почувствовал, как холодный ветер дует через полуоткрытое окно. Но внезапно в моей груди возникло странное давление. Сначала оно было едва заметным, как будто что-то мягко толкало мое сердце. Затем это было похоже на острую боль, распространяющуюся по левой руке. В глазах потемнело. Легкие боролись за воздух. Руль выскальзывал из моих рук. «Это сердечный приступ», — подумал я. Я попытался успокоиться, найти плечо, но мои конечности казались свинцовыми. А потом мое сердце, оно просто остановилось. Наступившая тишина была неземной. Последнее, что я помню, это темнота, окутывающая меня словно тяжелое одеяло. Я не слышал, как машина съезжает с дороги. Я не слышал тормозов или удара. Ничего. Внезапно я оказался вне своего тела, буквально. Я мог видеть свое собственное тело, наклонившееся на водительском сиденье, машину, прижатую к дереву, все еще работающую, и гимн, все еще играющий по радио. Сцена была сюрреалистичной. Но самым впечатляющим было не то, что я увидел себя, а то, что я чувствовал. Абсолютный покой, глубокое облегчение, как будто я освободился от всей боли, от всех человеческих забот. Даже в самые напряженные часы молитвы я не испытывал этого, как будто меня обнимала вечность. Никакого страха, никакой печали, только свет и покой. Не было никакого страха, не было никакого сожаления, никаких нерешенных вопросов, просто тишина. Тишина настолько глубокая, что казалась вечной. И тут, прежде чем я успел понять, что происходит, я почувствовал что-то. Присутствие позади меня. Я медленно повернулся. И вот оно, свет. Но не просто свет. Он был живой, пульсирующий, как будто у него была душа. Он не исходил с неба или от какой-то лампы. Он не был похож ни на что, что я когда-либо видел в этом мире. Казалось, этот свет дышал, и с каждым импульсом он наполнял меня чем-то, что человеческие слова никогда не могли бы выразить. Абсолютная любовь, мир, растворивший всю боль. И тогда я понял, этот свет был не вещью, это был кто-то, это был Он. Иисус, я больше не видел ни дороги, ни своей машины. Я был где-то в другом месте. Место, созданное из мягкого света и безмятежного тепла, словно объятия, которые принимают даже самые израненные сердца. Оно было огромным, без границ, и все же я чувствовал себя в полной безопасности, как ребенок в объятиях отца. Я не знал, плыву ли я, стою ли, или у меня все еще есть тело, но то, что я чувствовал, выходило за рамки зрения и слуха. Я чувствовала любовь, не ту любовь, которую мы знаем здесь, на земле, а что-то чистое, вечное, безусловное, не требующее ничего, и эта любовь исходила от Него. Мне не нужно было спрашивать, кто Он. Я знал, мои колени подогнулись. Не от страха, а от благоговения. Его присутствие было настолько сильным, что все мое существо осознало. Я предстал перед источником всей благости, всей истины, всей святости. Он посмотрел на меня. И в этом взгляде я увидел все. Он видел меня всю. Каждую ошибку, каждую слабость, каждый момент, когда я проповедовал о любви, но не смог жить ею.
Я также видел времена, когда я сомневался, когда я чувствовал себя уставшим, потерянным, и все же в его глазах не было осуждения, только сострадание. Сострадание, которое проникло в самые глубокие слои моего сознания. «Самуил», — сказал он, и голос его не был звучным. Он был присутствие, она вошла в меня, как волна света. «Тебе еще не следует быть здесь, но есть кое-что, что тебе нужно увидеть». Я пытался говорить, но слова не выходили. Это не имело значения. В тот момент ни один вопрос не имел значения. Будь то смерть, сон или другое измерение, ничто из этого не имело смысла рядом с ним. Единственное, что имело значение, это быть там, с Иисусом. Он протянул руку, и я, не колеблясь, коснулась ее. В тот момент, когда моя рука коснулась его руки, мир вокруг нас начал меняться, свет расширился, и мы начали двигаться, но это не было ни ходьбой, ни полетом. Это было похоже на пересечение реальности, большей, чем время или пространство. Мгновение назад мы были окутаны светом, в следующее мгновение мы были где-то в другом месте — или, возможно, в другом состоянии существования. Назвать это местом значило бы ограничить то, что я испытал. Это было за пределами человеческих слов. Первое, что я заметил, был воздух. Но, опять же, это был не просто воздух. Это была жизнь. Каждый вдох наполнял не только мои легкие, но и мою душу. Это было похоже на дыхание радости, как будто само творение ожило вокруг меня. Воздух, казалось, пел и целенаправленно вибрировал. Я чувствовал, как это проходит сквозь меня, как будто каждая клеточка моего существа наполнялась чем-то живым, ярким, вечным. Тяжесть мира исчезла, и на ее месте появилась почти неописуемая легкость. Это тепло не было похоже на тепло солнца. Оно было глубже, как будто я был окутан в самые безопасные, самые утешительные объятия, которые кто-либо когда-либо мог получить. И тут я увидел это. Вдалеке маячил город, но не такой, каким мы его знаем на земле. Не было ни бетона, ни стали, ни загрязнения, ни шума. Казалось, город был сделан из живого света. Здания сияли, словно они были созданы из самого сердца Бога. Они поднимались к бесконечному небу, сияющие, но мягкие. Казалось, каждая стена, каждая улица были сотканы с самим божественным присутствием. Когда мы приблизились, я увидел людей. И хотя я не узнал ни одного лица, было что-то странное и прекрасное знакомое, как родственники, которых я никогда не встречал, но с которыми я делю что-то вечное. Их лица были освещены не красотой, которую мы ищем в этом мире, а чем-то более редким, целостностью. Они были в мире, настоящий мир, мир, который нельзя купить, нельзя подделать. Не было ни усталости, ни спешки, ни печали, только чистая радость. Они смеялись, обнимались и разговаривали с такой искренней нежностью, что мое сердце сжалось, не от грусти, а от узнавания. Это была настоящая любовь. Любовь без масок, без ран. Любовь, которая исцеляет. Я наблюдал за людьми, которые, возможно, на земле были бы врагами. Там они были рядом, объединенные не расой, верой, идеологией, а чем-то бесконечно большим, для чего мы были созданы жить с самого начала. Иисус повернулся ко мне. Его лицо было безмятежным, а голос был таким же ровным, как всегда. «Вот о чем я мечтал для тебя», — сказал он. И я заплакал не от боли, а от правды, от осознания, наконец, каким мог бы быть мир. Никаких границ, никакой войны, никакой жадности, только любовь, непоколебимая любовь. Мне не нужно было спрашивать, почему мы это потеряли. Я уже знал. Мы те, кто воздвиг стены, мы те, кто выбрал гордость вместо смирения, власть вместо сострадания. Мы создали разделение, которое Бог никогда не планировал. Но потом что-то изменилось. Взгляд Иисуса оставался полон любви, но теперь в нем была и печаль, спокойная, но глубокая печаль. «Есть еще кое-что, что вам нужно увидеть», — сказал он.
И тут все начало меняться. Свет становился все более далеким, словно воспоминание, исчезающее между пальцами. Смех прекратился. Красота города исчезла у меня на глазах. Меня втянуло в новую реальность, совершенно иную реальность. Часть меня хотела сопротивляться. Я хотела остаться в том идеальном месте, где царила любовь, но я доверяла ему. И я знала, что то, что он собирался мне показать, было необходимо. Свет на небе исчез, и прежде чем я это осознал, я почувствовал, как мир вокруг меня изменился. Тепло, покой, легкость. Они были, но далекие, как отголоски из другого мира. Я не боялся. Иисус все еще был рядом со мной, но во мне родилась странная боль, печаль, которая исходила не от тела, а от души. Мы начали спускаться, но это было не падение, это было не физическое перемещение. Это было похоже на погружение во что-то невидимое, но плотное, духовное гнет, невидимая тяжесть. Свет угасал, и тут я увидел это. Я видел то, что было под землей, но это была не та земля, которую мы знаем. Не было ни рек, ни лесов, не было природы. Было что-то другое. Что-то темное, что-то, что ускользало от человеческой логики. Я не просто видел место, я видел истинное состояние мира, израненную душу человечества. Сначала это были случайные образы, слишком быстрые для моего понимания, но затем все замедлилось, и то, что я увидел, произвело на меня глубокое впечатление. Войны. Разрушенные города, охваченные пламенем, крики невинных о помощи, когда целые семьи были разорваны на части. Я видел вооруженных людей с глазами, полными ненависти, убивающих незнакомцев, словно они были древними врагами. Я видел детей, бегущих по улицам, покрытых телами, с лицами, покрытыми сажей, страхом и слезами. Я видел целые народы, сражающиеся за власть, территорию или месть, никогда не осознавая, что в конце ничто из этого не будет иметь никакого значения. Я видел голод, я видел абсурдное изобилие рядом с невыносимой нищетой, особняки с выбрасываемой едой, пока за воротами люди томились в тишине, пустые глаза, хрупкие тела. В то время как крупные компании получали миллиарды прибыли, рабочие едва выживали. Целые системы формировались в пользу немногих за счет многих. Я видел лидеров, политиков, власти, которые должны были защищать, но которые использовали свое положение для тайного обогащения. Они закрывали глаза на боль людей. Я видел дома в руинах. Браки, начавшиеся с обещаний перед Богом, заканчивались молчанием, предательством и отказом. Дети, проигравшие в драках, братья, которые больше не разговаривали друг с другом, семьи, разрушенные гордостью и обидой, которые больше не помнили своего происхождения. Но самое ужасное было увидеть церковь, мою церковь, тело Христово разделенным. Христиане нападают друг на друга не из-за праведности, а из-за гордыни. Конфессии раздроблены. Люди проповедуют прощение, но не способны простить. Говорят о благодати, указывая пальцем на тех, кого считают недостойными. Я видел, как люди с Библиями в руках проходили мимо нищих, словно невидимые. И это меня раздавило. Мне хотелось закрыть глаза, отвернуться, убежать. Но я не мог. Я провел свою жизнь, проповедуя, обучая, призывая других к вере. Но действительно ли я понял? «Это не то, чему я учил», — сказал Иисус, и его голос был полон неописуемой боли. Я повернулся к нему. Впервые я увидел печаль в его глазах. Это был не гнев, это было не разочарование, это было глубокое страдание. Он не видел в них осужденных грешников, но детей, возлюбленных детей, уничтожающих друг друга. Я чувствовал тяжесть этого, как будто каждая слеза в мире упала на мой дух. Боль сирот, крик невидимого, пустота тех, у кого было все, кроме смысла. Боль нарастала внутри меня, словно холодный, удушающий камень. И все же я знал, это было только начало.
Иисус обратил на меня свой взор, его лицо было спокойным, но твердым. «Вам нужно понять, почему мир дошел до этой точки», — он сказал, «и почему так не может продолжаться как можно дольше». Его слова пронзили меня, словно ледяной ветер. Я не совсем понял, что он имел в виду, но что-то внутри меня знало. Что-то должно произойти, что-то, к чему мир не готов. Видение не прекратилось. Наоборот, оно стало еще яснее, как будто Иисус хотел показать мне не только боль мира, но и болезнь, которая пожирала его изнутри, корень, невидимый яд, который молча все заражает. Сцена за сценой разворачивались передо мной, словно страницы, вырванные из души мира и из моей собственной души. Я видел людей, которые говорили, что следуют за Богом, посещали службы, пели хвалу, поднимали руки в поклонении, но внутри их сердца были полны осуждения, горечи и равнодушия. Они говорили о любви устами, но отворачивались от настоящей боли. Я увидел человека, стоящего на коленях и молящего Бога о новом шансе. Он совершил ошибки, его жизнь была в руинах, но он искал сквозь слезы проблеск надежды. Вместо принятия он получил презрение. Люди избегали его, они шептались о нем, они осуждали его грехи, забыв, что в глазах Бога он был сыном. Я видел, как христиане указывали друг на друга пальцем из-за доктрин, обычаев и ритуалов. Каждый из них считал, что его вера единственно правильная. Было высокомерие, гордость, замаскированное под рвение, разделение по внешности, языку, стилю поклонения. Ничто из этого не имело ничего общего с любовью Иисуса. Я видел, как люди отказывались прощать. Браки гнили от неизлечимых ран. Дружба тонула в гордыне. Родители и дети молчаливо разлучались из-за обид, которые никогда не должны существовать в вечности. И тут я увидел себя. Иисус показал мне моменты из моего собственного пути. Моменты, когда я проповедовал о любви, но не мог жить ею. Ситуации, в которых я судил, не осознавая этого. Люди, которые нуждались во мне и которых я пропускал мимо, потому что был слишком занят работой. Это раздавило меня изнутри. Я провел свою жизнь, служа, но любил ли я так, как он хотел? Был ли я его руками или только его голосом? И тогда я услышал, как его голос нарушил тишину моего сердца. Они забыли мою величайшую заповедь. В этот момент я понял со сверхъестественной ясностью: любите друг друга. Вот это да! Так было всегда. Не правило, не религиозность, не внешность. Любовь, настоящая любовь. Любовь, которая действует, которая трогает, которая опускается на землю, чтобы поднять падших. Любовь, которая видит дальше ошибок, которая приветствует сломленных, которая прощает, даже если они этого не заслуживают. Любовь, которая ничего не ждет взамен, потому что она уже все получила по благодати. Но когда я посмотрел на мир, я понял, как далеко мы зашли. Мы заменили любовь эго, служение статусом, живую веру пустыми ритуалами. Мы сделали Евангелие обузой, хотя оно всегда было приглашением. Я посмотрела на Иисуса, мое сердце сокрушалось, и я прошептала: «Господи, что мне делать?» Его взгляд встретился с моим. Была боль, но также и срочность. «Тебе нужно вернуться и рассказать им». Эти слова поразили меня как гром. «Назад? Но я умер». Как это возможно? Мой голос дрожал, мое сердце было в конфликте, но одного его взгляда было достаточно, и я знала, моя миссия еще не закончена. Если бы я вернулся, я бы уже не был прежним. Мне нужно было говорить, кричать, если нужно, что Бог не в разделении, а в любви. Иисус призвал нас не бороться за теологию, а протянуть руку. Что истинная вера не в том, чтобы казаться праведной, жить по справедливости, прощать, служить, любить. Станьте отражением Христа для тех, кто в этом больше всего нуждается. Я проповедовал много лет, но именно там, перед Ним, я наконец понял послание. Иисус еще что-то хотел мне показать, прежде чем я вернусь, и в глубине души я знал, это все изменит. Слова, которые Он сказал ранее, все еще звучали во мне.
Не было никаких сомнений, никакой путаницы. Любовь не была предложением, не была легким чувством. Она была той самой связью, которая держала Вселенную вместе, единственная сила, способная разорвать цепи боли, разногласий и страданий, укоренившиеся в мире. Когда я впитал эту истину, Иисус поднял руку, и сцена снова изменилась. Но на этот раз я не увидел ни войн, ни нищеты, ни разрушенных семей. Я видел людей, реальные лица, души, несущие невидимый груз на своих плечах. Я увидел тех, в любви к кому мир уже разочаровался. Мужчина сидит один в темной комнате, окруженный пустыми бутылками. Его руки дрожали. С каждым глотком он пытался заглушить боль в своем разуме. Он ненавидел себя за то, кем он стал. Он хотел остановиться, но все вокруг уже назвали его безнадежным делом. Люди игнорировали его на улице. Они комментировали втайне. Они осуждали, но его никто не видел. И Иисус твердым и сострадательным голосом сказал: «Обожаю этого человека». Сцена изменилась. Молодая женщина съежилась на полу приюта. Она сбежала из дома, где насилие было обыденностью. Мне некуда было идти. Общество уже каталогизировало ее. Проблема, неудача, статистика. Но никто не подошел к ней. Никто не спросил ее историю. Иисус повторил: «Обожаю эту девушку». Затем я увидел нечто еще более сложное. Человек, который причинил боль многим. Он причинял боль, лгал и разрушал дома своим эгоистичным отношением. Большинство его ненавидело. Многие хотели держаться от него подальше. Иисус повернулся ко мне и сказал: «Прости его и люби его тоже». Мои глаза наполнились слезами. Я тихо сказал: «Но, Господи, как ты можешь любить кого-то такого?» Взгляд Иисуса пронзил мою душу, и в тот момент я понял: та же любовь, которая могла достичь сломленных, отвергнутых, зависимых, была любовью, которая достигла меня. Сколько раз я терпел неудачу, сколько раз я позволял страху или гордости взять надо мной верх. И все же Иисус никогда не переставал любить меня, ни на секунду. Затем видение расширилось, и что я увидел? Это был проблеск мира, каким он мог бы быть. Люди предпочитают любить, прежде чем осуждать. Семьи восстанавливаются не через совершенство, а через прощение. Церкви объединились не для того, чтобы обсуждать доктрины, а для того, чтобы служить состраданием. Неимущие получают протянутые руки не из жалости, а потому, что настоящая любовь. Мир все еще имел раны, но он начал заживать, потому что любовь наконец-то вышла из-за кафедр и стала действием. Голос Иисуса прорвался сквозь мои мысли. «Но они должны сделать выбор, а время уходит». В его голосе был покой, но теперь была и срочность. «Сэр, что вы имеете в виду?» — спросил я, чувствуя, как по моему позвоночнику пробежал холодок. Он не ответил сразу. Вместо этого позволил мне чувствовать. Тяжесть, как будто вся планета находится на пороге чего-то решающего. Два пути, стоящие перед человечеством. Любовь, исцеление, примирение. Другой — тьмы, разрушения и необратимой боли. «Если нет перемен, — серьезно сказал Иисус, — мир пострадает глубоко». Я с трудом сглотнул. Я почувствовал, как тяжесть истины обрушилась на мой дух, словно безмолвный гром. Иисус не говорил как человек, угрожающий или осуждающий. Это было предупреждение. Предупреждение, наполненное любовью. Любовь была ответом. Так было всегда. Но если бы человечество продолжало идти по пути разделения, гордыни, равнодушия, страдания только усилились бы. Чувство неотложности охватило мою грудь. Мне нужно было вернуться. Мне нужно было рассказать об этом миру. Но в тот момент я понял истину, которая пронзила меня, словно мягкое лезвие. Одних слов было бы недостаточно. Мир слышал проповеди о любви. Он слышал проповеди о прощении, доброте и сострадании. Но слушать не значит жить. Им нужно было больше, чем просто речи. Им нужно было увидеть воплощенную любовь, любовь в движении, настоящую любовь. Я обратился к Иисусу, мое сердце было непоколебимо. «Я вернусь, Господь, я скажу им». Он нежно кивнул.
И когда он потянулся ко мне, я почувствовала, как что-то шевельнулось внутри меня, словно невидимая нить начала тянуть меня назад. Конец приближался, но что-то во мне уже изменилось навсегда. Если ответом была любовь, то я не смогу снова стать прежним человеком. Все должно было измениться, и я был готов. Я стояла перед ним, и мое сердце разрывалось между двумя мирами. Я только что сказал, что готов уйти, но теперь мне хотелось только остаться. Как я мог покинуть этот покой? Как я мог уйти от этого света, от этой полноты, от этой любви, которая охватывала все? Впервые в жизни я почувствовал себя цельным. Никакой боли, никакой спешки, никакого груза. Иисус посмотрел на меня с состраданием, но на его лице было также понимание. Он знал. Прежде чем я успел сказать хоть слово, он уже знал мой безмолвный крик: «Не прогоняй меня, пока нет». И тогда он сказал: «Сейчас ты всего не вспомнишь, но со временем вспомнишь». Его слова были словно вуаль, мягкая, но плотная, смесь утешения и тайны. Я хотел спросить, что я забуду, надолго ли, потеряю ли я эту ясность, но времени не было, и вдруг я это почувствовал. Рывок. Нежный, но неотвратимый, как будто его тянули назад невидимые нити. Я сопротивлялся, я пытался остаться. Мое сердце безмолвно кричало: «Сэр, пожалуйста, не отправляйте меня пока». Но он не ответил словами. Его глаза сказали все. Моя миссия там наверху закончилась. Новая началась здесь внизу. Свет начал меняться, искажаться, удаляться. Меня везли обратно. Ощущение было такое, словно я падаю из места вне времени, прохожу сквозь реальность, которую невозможно измерить. А потом боль, сокрушительное давление в груди. Легкие наполнились тяжелым воздухом, воздух, который горел. Реальность захлестнула меня. Моя кожа была холодной и мокрой. Мое тело болело, я слышал голоса, торопливые крики. Руки трогают меня, трясут меня, яркие мигающие огни. Лица надо мной, парамедики в шоке. «Он снова дышит!» — воскликнул кто-то. «Но как это возможно? У него не было никаких признаков!» — сказал другой голос. Я не знал, сколько времени прошло и где именно я нахожусь. Но одно было ясно, как безоблачное небо. Я вспомнил его, Иисуса. Я вспомнил каждое слово, каждый взгляд, каждое молчание, полное смысла. Я вспомнил сообщение, звонок, предупреждение. И теперь я понял, почему я вернулся. Даже когда парамедики пытались удержать меня в положении лежа, я с трудом пытался сесть. Мое тело болело, мое дыхание было тяжелым, но это не имело значения. Я был с Иисусом, и Он дал мне миссию. Последующие дни были похожи на жизнь между двумя мирами. Мое тело еще восстанавливалось, но душа пылала. Реальность вокруг меня казалась прежней, но я уже не тот. Воздух казался более живым. Деревья были тише, люди были более хрупкими. Изменился не мир, а моя точка зрения. Сидя на больничной койке, он смотрел на мои руки, как будто они были новыми. Он касался тонких простыней, как будто впервые заново открывал для себя осязание. Я умер. Я стоял перед царем славы. Я вернулся в мир, который больше не казался мне домом. Врачи назвали это чудом. Они сказали, что пережить такой тяжелый инфаркт без последствий статистически маловероятно. Они говорили о клинических аномалиях, удаче, хорошо выполненных протоколах, но я знал, меня не спасла ни наука, ни случай. Меня отправили обратно. В этой постели, пока внешний мир продолжал отвлекать, слова Иисуса все еще звучали в моем духе. «Тебе нужно вернуться и рассказать им». Я не мог терять времени. В день выписки я собрал свою семью. Жена сидела рядом со мной, держа меня за руку так крепко, словно боялась, что я снова исчезну. Там были мои дети, все взрослые. Их лица были отмечены недавней тоской. Они ожидали, что я скажу, что теперь буду лучше заботиться о своем здоровье, что буду больше отдыхать. Но он не для этого их собрал. Я рассказал все, каждое видение, каждое слово Иисуса, боль мира, забытую любовь, истечение времени. Я рассказывал тебе о рае и о том, что нас ждет, если мы не изменимся. Они слушали молча,
но их глаза говорили. Моя жена сжимала мою руку и тихо плакала. Мой старший сын уставился в пол, пытаясь осознать услышанное. Моя чувствительная дочь подавила рыдание, но младший покачал головой. «Папа, я не знаю», — осторожно сказал он. «Вы были без кислорода несколько минут. Может быть, это была просто галлюцинация. Я уже ожидал этого. Я не рассердился и не удивился. Другое дело — услышать свидетельство от человека, находящегося далеко. Но услышать это от собственного отца — это шокирует. Я посмотрел ему в глаза и всем остальным. Я знаю, это звучит безумно. Я знаю, это не имеет смысла. Но я никогда не был так уверен ни в чем за всю свою жизнь». Он не спорил, он просто опустил голову, и даже не признаваясь в этом, я увидел это в его глазах. Что-то тронулось внутри, но я не мог остановиться у себя дома. Была церковь, сообщество, которое слушало меня годами. Даже если они меня осудят, даже если они шептались у тебя за спиной, даже если бы они подумали, что я сошла с ума, мне нужно было высказаться. В следующее воскресенье я предстал перед ними. Я посмотрел на знакомые лица. Люди, которых я крестил, пары, которых я женил, семьи, которых я утешала на похоронах и в отделениях интенсивной терапии. И вот, стоя за кафедрой, я знал, что это будет самая важная проповедь в моей жизни. Я уже стоял на этой кафедре бесчисленное количество раз. Но в то утро все было по-другому. На этот раз я не просто проповедовал. Я был несущих прямое послание от Иисуса Христа. Я сказал правду, без излишеств, без сдержанных слов. Я сказал, что умер, что я видел небеса, что я стоял перед Иисусом, и Он отправил меня обратно с предупреждением, ясным, настоятельным, не подлежащим обсуждению. Пока я говорил, я смотрел на лица моих прихожан. Некоторые молча плакали, впитывая каждое слово. Другие скрещивали руки, обмениваясь подозрительными взглядами. Были те, кто пробормотал «Аминь», был тронут. Были и те, кто просто смотрел на меня в абсолютной тишине. Когда я закончил, наступил момент глубокая тишина, как будто воздух остановился. Пока женщина в первом ряду не встала, ее глаза наполнились слезами. «Пастор, я верю в вас», — сказала она, — «и, мне кажется, я живу неправильно». Вскоре раздался еще один голос, а затем еще один. Люди начали признаваться в своих собственных тяготах, в своих старых обидах, в своих неудачах в любви. Члены церкви, которые посещали одну и ту же церковь в течение многих лет, но даже никогда не разговаривали друг с другом, они обнялись. Они попросили прощения, они помирились, не все поверили. Некоторые ушли молча, все еще погруженные в сомнения, но что-то изменилось. Началось движение. В последующие недели я стал свидетелем большего преображения, чем за все годы своего служения. Разрушенные семьи восстановились, десятилетняя вражда была исцелена. Церковь, ранее разделенная по деталям, объединилась с новой целью – любить и служить, независимо от кого. И впервые я понял, это не обо мне. Это никогда не было так. Это было послание Иисуса. И это работало. Но в глубине души я знала, миссия не была выполнена. Это послание было не только для моей семьи, это было не только для моей церкви, это было для всего мира. И мне нужно было найти способ связаться с ним, пока не стало слишком поздно. Шли месяцы. Но воспоминания об этом опыте не стерлись. Наоборот, стало живее. Я вспомнил взгляд в глазах Иисуса. Мир небесный, но больше всего предостережение. Им придется выбирать, и у них мало времени. Эта фраза звучала в моем сердце каждый день. Я не мог ее игнорировать. Я не мог молчать. Сначала я думал, что мне нужно всего лишь достучаться до своей паствы. Если я смогу просто открыть им глаза, моя роль будет выполнена. И во многих отношениях я увидел настоящие плоды, неоспоримые изменения. Разбиваются ожесточенные сердца, отношения восстанавливаются, глаза учатся видеть с состраданием. Но я также увидел и другую сторону. Я видел тех, кто отказывался слушать. Я видел тех, кто называл меня заблудшим.
Люди, которые улыбались из вежливости, но уходили домой прежними. Никаких изменений, никаких сожалений. И я увидел нечто еще более трудное. Те, кто отреагировал враждебно. Как будто идея о том, что любовь может исцелить мир, оскорбительна. Именно тогда я понял. Это послание было адресовано не только верующим. Это касалось не только тех, кто уже посещал церковь, читал Библию или молился по ночам. Это было для всех, для всего мира. Это сообщение было адресовано всем. Потому что любовь – это не просто религиозное понятие и не просто красивая фраза, взятая из Священного Писания. Любовь – это сила, которая поддерживает все в равновесии. Это ключ к исцелению, ответ на любую боль, единственная сила, действительно способная преобразовать человеческое сердце. Иисус не показывал мне эти видения для того, чтобы я вернулся с красивой историей. Он не отправил меня обратно только для того, чтобы утешить сердца, сказав, что рай существует. Он послал меня с предупреждением, крик. Последний шанс для человечества пробудиться, пока не стало слишком поздно. Мир находится на перепутье, и я чувствую это все сильнее с каждым днем. Напряжение, разногласия и ненависть, проникшие во все уголки общества, распространяются со скоростью лесного пожара. Это касается не только социальных сетей, политики или религии. Это в семьях, это в домах, это в сердцах. Ненависть ушла из тени, его поощряют, празднуют, распространяют. Но я помню, что сказал мне Иисус. Если они не изменятся, мир пострадает. Я не знаю, сколько у нас времени. Я не знаю, насколько сильной будет боль. Но я знаю одно. Каждый эгоистичный выбор, каждый акт гордыни, каждый раз, когда мы не любим, толкает нас все глубже на путь разрушения. Но надежда еще есть. Иисус послал меня не только для того, чтобы предупредить. Он послал меня, потому что шанс еще есть, выбор еще есть. Та же любовь, что создала красоту небес. Та самая любовь, которая спасает потерянного человека. Та самая любовь, которая освещает самые темные места. Эта любовь все еще доступна для всех. Но его нужно выбрать, и это самое сложное. Любовь нельзя навязать. Это не востребовано, это не контролируется. Она имеет ценность только тогда, когда дается свободно и принимается с открытым сердцем. И когда я смотрю на мир сегодня, я вижу, что многие все еще сопротивляются. Но я также вижу тех, кто слушал, и этого достаточно. Я начал нести это послание везде, где мне позволяли говорить, не только в церквях, в школах, в домах, на улицах. Для тех, кто готов слушать, я все рассказал, что я видел, что я чувствовал, чему меня научил Иисус. Я сказал им, что любовь – это не слабость, что прощение – это не наивность, что милосердие – это не награда для достойных, это благодать для нуждающихся. Он сказал, что каждая секунда, проведенная в ненависти, это секунда, украденная у жизни, которую вы могли бы прожить. И что любовь Иисуса – величайшая сила, которая существует. Некоторые усмехнулись, другие отвернулись, но некоторые плакали, некоторые слушали, некоторые изменились. И даже если хотя бы одно сердце преобразилось, хотя бы одна душа была спасена от пути разрушения, это того стоило бы. Почему именно это и сделал бы Иисус? Теперь я спрашиваю вас, кем бы вы ни были и где бы вы ни были, не ждите, пока станет слишком поздно. Не живи еще один день, веря, что любовь можно отложить. Не держите обид, не питайте гнев, не позволяйте миру убедить вас, что гордость, власть или месть важнее простого акта любви. Время уходит, мир истощается, Царство Небесное реально. Я видел. И я могу гарантировать, это прекраснее, чище, совершеннее всего, что вы когда-либо себе представляли. Но жить для этого царства, неси эту любовь миру, отражайте эту любовь в своей жизни. Этот выбор за вами. Иисус дал нам ответ, и он называется любовью. Остается вопрос: выберете ли вы эту любовь? Потому что это не только моя миссия, это твое, это наше. Каждый из нас.
призван стать частью того, что будет дальше. Каждый из нас может выбрать любовь вместо ненависти, милосердие вместо осуждения, мир вместо разделения. Каждый из нас был избран, чтобы изменить мир. Я не знаю, что будет дальше. Я не знаю, сколько времени у нас осталось. Но я знаю одно: да любите друг друга, как я возлюбил вас. Это были последние слова, которые оставил мне Иисус. И вот эти слова я вам сейчас оставлю. Если это сообщение тронуло ваше сердце, не держи это в себе. Поделитесь этим с тем, кому это нужно услышать. А если вы хотите и дальше слышать то, что открыл Иисус, подпишитесь. Спасибо за просмотр. И никогда не забывайте: люби так, как Он любил тебя.